И снова здравствуйте! Сегодня у нас Sportage рестайлинг G4 она, автомат, полный привод. Как вы все слышите, чакает, брякает. Под капоткой здесь клиент помыл, как вы любите. Перед тем, как заехать, посмотрим, что там сейчас в свечных колодцах есть, нет вода. Так, 2015 год, автомат, полный привод. Ну все как обычно, то есть зима, крайние морозы были. И клиент сказал, мотор застучал, забремчал, застрекотал и так далее. В общем-то, все понятно, все ясно. Ну что, давайте будем разбирать, давайте будем дефектовать, смотреть, что нам надо менять, что не надо менять, в каком состоянии распредвалы, муфты, клапана ВВТ, масляный насос, вкладыши, шатунные. Скорее всего, здесь будут стоять опять говновкладыши, поэтому меняться будут вот коренные. Будем смотреть, в каком состоянии. И уже составлять список работ, список запчастей, отправлять клиенту на согласование и приступать к ремонту. Все подряд мы не меняем. Некоторые люди, не видя вообще, что в моторе происходит, даже машину не видя, по телефону озвучивают стоимость, то есть уже заведомо закладывают полная замена всего. Естественно, там космические суммы выходят, ну, а лучше от этого явно не будет. Качество запчастей, которые ставите по время ремонта, оно явно хуже, чем заводские. Заводские детали, они 100% лучше, чем продается то, что сейчас есть на рынке. Это касается абсолютно всего, и муфт, и цепей, и особенно насосов. Очень большая проблема — это пружинка. Подбросы давления в насосах очень часто ломаются на новых, а люди при ремонте старые насосы выкидывают, либо оставляют на сервисе, а там на сервисе их продают по-тихому. И в оконцове ломается пружинка, пропадает давление, потом, а где ее? Отдельно не заказать, и начинает искать все свои пружинки. Когда мы насосы приговариваем, выкидываем, мы эти пружиночки достаем. Ну, в данное время их нету просто-напросто. Все раздали. Бесплатно, естественно, но как есть. Вот такие вот дела. Качество материалов используемо гораздо хуже при изготовлении запасных частей. Имейте это в виду. Давайте будем приступать к разбору. Разбираем данный автомобиль. Ребят, для тех, кто спрашивает, а что же может случиться-то у нас, если мыть моторы? Ребят, ну смотрим вот на эту катушку. Что может случиться? А вот что может случиться. То есть, я думаю, если человек поездил бы еще больше времени, то прошило бы и пробило. То есть, кстати, нормальная. Вот тут, ну, тут маломальски вода попала. Самая большая, конечно, вот вещь. Вещь, конечно, вот такая вот история происходит с ними. Вода попадает, прошивает, здравствуй, замена катушки, здравствуй, замена свечей. Поэтому делайте выводы сами. Разбираем автомобиль. Так, что здесь трогало? Здесь зачем-то снимался стартер, перемотанная изолента, не знаю зачем, и не был затянутый. Далее, остальное вроде все по заводскому стоит. Защелки целые, фишки целые, шланги также все целые, мягкие. Мотор внутри не особо чистый. Видно, да? Такое отложение есть, они начали уже отпадывать. Цепь вытянута, натяжитель вышел много, на удивление. Вот эти цепи обычно долго ходят, но в данном случае она вытянута, поэтому будем менять комплект цепи. Ну а так, в принципе, по навесному вопросов нет ни к чему, все нормально. Генератор, помпа не шумит, ремень целый. Сейчас убираем ГРМ, распредвалы, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндр, какой цилиндр у нас так сильно стучал. И в данном случае катализатор еще стоит на автомобиле, выворачиваем верхнюю лямбду, смотрим камерой, что с ним происходит. Ребят, сняли ГБЦ, чуть не забыл показать цилиндры. Так, 4, 3, 2, 1. Больше всего у нас 2 пострадал, видно. Вон она, видно, крошка от катализатора. Сейчас посмотрим верхнюю часть в каком состоянии. Еще не заглядывали, лямбду только отвернули. Отвернулась нормально, слава богу. Сейчас достаем блок, разбираем, смотрим на колено, на вкладыши. Ребят, разобрали полностью автомобиль. Так, с чего начнем? Начнем мы с того, что в данном моторе была раскоксовка. Это 100%, тефлона нет. Ладно, это полбеды, дальше поехали. Начинаем с блока. Первое, второе, 3, 4. Вот у нас больше всего 2 и 4. Ребят, 2 цилиндр со стороны впуска. Ну, задиры, слава богу, не сильно глубокие, расточка выйдет. Далее, что у нас наделала раскоксовка? Видно, да, следы? Слава богу, износа нет, это что-то просто вал въелось, даже пальцами чувствуется, но она есть. Но самое главное, вкладыши все поела. И даже здесь, конечно, один вкладыш стоял, как обычно, говном протирающийся, а снизу вот это вот тефлоновое напыление, даже тефлоновое напыление, вот эта раскоксовка начала есть. Просто смывать ее начала. Видно, да? По поршням.
4-й. Колечко, конечно, чистое, но от этого не лучше. 3-й. 1-й. 2-й. Насос на стол не залез, насос тоже хана, спасибо рефлексовке. Сейчас некоторые будут писать опять-таки умники, да мы 100 раз делали раскоксовку, да все хорошо, да я себе делаю, да я прямо на новой машине делаю, тещи, тестю, папе, маме, всем делаю, все хорошо, а у вас не знаю почему так. Ребят, я показываю все по факту, что делает рефлексовка. Ну, как, она какая-то была слабенькая, потому что поддон целый, то есть краску на нем не поела, либо поддон, ну хотя поддон не видно, что снимался. При этом тефлон смыло, здесь то же самое смыло, насос погубило, здесь что-то въелось. Ну, в общем, беда полная. Ну, удорожание конкретно насоса масляного. Сеточки ВВТ, слава богу, целые. Распределил маленько по шоркам, слава богу, тоже не сильно. Теперь по катализатору. Смотрим. Сейчас загрузится. Видно, да? Ну все, вот тут его нет уже. Он практически развалился. То есть дыра, поэтому и там были следы, и здесь вот она, эта крошка валяется. Катализаторная верхнюю убираем, прошиваем на евро-2. Сейчас оставляем список работ, запчастей, отправляем клиенту на согласование. Ребят, снова всем здравствуйте. Пришло время собирать у нас Sportage. Все готово. Блок у нас отмыт. Чистенький, хорошо. Свежий фон, расточено. Отверстия под масло форсунки стоят. Тут тоже все прекрасно, чисто. Коленвал сейчас будем промывать спиртовыми очистителями, промывать, продувать. Фраповик хорошо промывать, там очень много стружки накапливается именно вот в этом вот месте. С внутренней стороны все это дело промываем, продуваем, чтобы было все кристально чисто. Старую поршневую выкидываем, новую ставим, поршня у нас Трекин. По поршням у нас 4-5 соток зазор, в кольцах 2-2,5 десятки, в замках обязательно проверяем. Также сейчас будем заниматься подбором вкладышей. Это, конечно, я не очень люблю, особенно на этом моторе, плиту туда-сюда ставить. Но других вариантов нет. Пластилин мы не используем. Сейчас микрометром измеряем колено. По микрометру выставляем нутромер. Дожимаем вкладыши средние. Начинаем с них коренных. И промеряем все шейки, чтобы было 3 сотки. Если больше, то есть толще ставим вкладыши. Если меньше, то тоньше ставим вкладыши. Обязательно вымеряем 3-3,5 сотки в корне. Шатунных без вариантов. Самые полные, нормальные вкладыши сейчас будем ставить. Там получается в районе 5,5 соток на данных моторах зазор. Лучше не сделать. Ну и только не шлифовать вал. Полуподдон, поддон у нас отмытые лежат в принципе все. Ну что могу сказать. Ребят, кто пользуется распредсовками, смотрите и учитесь на других вот этих вот ошибках. Чтобы не повторять. Вкладыши, насос масляный, ну все это дело страдает. Тефлон весь смывает. Зачем это надо? Если выработка в цилиндрах, ну лучше от этого не будет. Не оживите вы мотор этим делом. Если задиры тоже появились, не оживите вы мотор этими вот присадками, да, раскоксовками. Только хуже сделаете и дороже в дальнейшем. Так, ну что, меньше слов, больше дела. Давайте будем укладывать коленвал, запрессовывать поршневую. Ребят, блок у нас собранный, готов к установке. Поршня первые 3 одинаковые, 4-й разный, там на 2 сотки, по-моему, толще, ну плотнее. Поэтому стоит именно в своем цилиндре. Все чистенько, все хорошо. Вот так вот выглядит у нас 4 сотки. Ну, особо на камеру это не видно. Проворачивается, ребята, одной рукой после подбора вкладышей. Ничего нигде не зажимает. Замечательно, все хорошо. Коренной задний новый. Прокладка здесь вот между блоком и полуподдоном и под маслоприемник. В принципе все. Все готово. Сейчас снимаем, ставим пластину для автомата и монтируем все это дело на автомобиль. Никаких нюансов не вылезло. Шатуны все прямые. Ничего нигде не повело. Слава богу, геометрию имеет ровную, правильную. Это самое главное. Ну, на этом пока все. Давайте будем приступать к монтажу блока. Ребят, блок установили на автомобиль. Первый, 4-й верх. Трубку прокинули, промежуток привернули, разгадку обратно поставили. Поверхность полностью обезжирили. Ни грязи, ни пыли, ничего нет. В принципе, все готово к установке ГБЦ. По блоку все понятно. Головка у нас также полностью притиралась. Сальники заменили. Сама по себе она ровная, фреза не потребовалась. Лишний раз этого делать не стоит. В принципе, болты мобиловской смазкой промазываем хорошо, чтобы нормально протянуть обезжириваем растворителем, чистой тряпкой, ребят. Прокладка, естественно, оригинальная, корейская. В Китае даже не вздумайте ставить, это будет беда. Будем брать в любом случае клеем. И вот эти вот слабые места постоянно соплеют на корейских машинах, да не только на корейских.
потому как головочный болт находится далеко, не протягивает уши как следует. И здесь начинается плавить хорошо, надо промазывать герметиком. И промеж слоев, прокладка двухслойная идет, промеж слоев тоже. Ну, в принципе, все. Давайте будем приступать к монтажу головки. И пока тянем ГБЦ, час-полтора времени есть, будем собирать навесное оборудование, что возможно. Работаем. Ребят, ну что, ГБЦ поставили, протянули, здесь по максимуму собрали, установили полностью новый комплект ГРМ, в данном случае он потребовал замены. Все по меткам стоит, натяжители тандем мотора сделано, сверление в башмаке, чтобы нормально все это дело смазывалось. Ну, хотя здесь смазки и так выше крыши, как говорится. Поверхность обезжирили. Так, каталик удалили, машина будет шиться на Евро-2. Также приготовили новый насос, сейчас его обезжирим, еще не трогали, хотя он из упаковки, но в любом случае надо обезжиривать. Естественно, корейский, 2 колечка уже стоит. Естественно, корейский, сейчас зальем в него маленько маслица, чтобы на сухую не вращался. Устанавливаем ее, клапанная крышка и навесное. В принципе, столб мотора основное мы собрали, осталось, как говорится, мелочи. Часок, я думаю, машину будем запускать. Нюансов никаких, слава богу, не вылазит, все идет по плану, поэтому работаем дальше. Собрали автомобиль, все готово к первому запуску. Антифриз, естественно, больше уровня залили, а нашим мотором 100% прокачает. Дроссель помыли, воздушный фильтр стоял у человека новый. Ну, крышка новая. Так, по навесному вопросов не было. Катализатор удален, Евро-2 прошивка, без всякого тюнинга, просто Евро-2, ребята. Эти моторы сшить там на тюнинг, я думаю, смысла никакого нет, потому что Атма мотор тут как бы... Ну, он сделал педаль поречь, чтобы она реагировала. Углы навертят. Зажигание, ну, я думаю, от этого лучше-то не будет мотору, поэтому я советую просто Евро-2. Удаляем вторую лямбду из компьютера и все, и дальше ездить. 95-й бензин, раз 7000 масла менять, не гуще 5.30, 5.20, 5.30. Чем гуще масло, тем громче именно вот эти моторы работают. Сами муфты на распредвалах, сами компенсаторы не любят густые масла, ребят, запомните. Здесь все масляные каналы сделаны маленькие, рассчитаны именно все это дело на жидкое смазывание. Заливают сюда 5.40, 5.50, где-то даже 10.40 пытается залить. Естественно, они начинают громыхать и совсем грубо работать. Этого делать не надо. Он будет мягче работать на жидком масле, и кольца ваши дольше проживут. Мое мнение лично такое. Так, сейчас обкатка 3000, не более 3000 оборотов. Через 200-500 километров заменить масло, масляный фильтр. А потом раз 7000 его менять. Ну, естественно, воздушный также к замене подлежит. Ставить только хорошие фильтра, масляный, воздушный, салонный, без разницы. А вот эти два фильтра надо либо оригинал, либо хороший дубль. Ну, как правило, хороший дубль стоит не дешевле, чем оригинал. Так, ну что, давайте будем пробовать запускать. По цене вышла, кстати, данная работа в данном автомобиле в районе 140 тысяч. То есть насос масляный не из дешевых. Совсем. Комплект ГРМ тоже не из дешевых. Поэтому и цена такая. Так, оф. Ну что, давление есть, аккумулятор есть, пробуем. Так, продавило, что ли, датчик. Продавило датчик. Сняли фишку, а тут даже масло покапало. Ну, бывает. Так, давайте посмотрим. Сейчас. Сразу все погасло. Так, ну что, греем до рабочей температуры. Греем до 90 градусов. Все это дело прогазовываем. Смотрим, что из печки пошел горячий воздух. Поднимаем, смотрим все шланги, все прокладки, все сальники. Проверяем, чтобы нигде ничего не бежало, не капало. Ставим две защиты. Тут у нас пластик, железо, и автомобиль можно выдавать. 131 тысячу пробег, 2015 год. Давайте послушаем снаружи и закончим. Оп. Работает ровненько, работает тихо. Я думаю, на этом заканчиваем серию, ребят. До новых встреч. Обслуживайте свои автомобили вовремя. Меняйте раз в 7 тысяч масла. 95-й бензин, и все у вас будет хорошо. До свидания.